Недели дискуссий, споров и поиска компромиссов позади. Евросоюз согласовал 21-й пакет санкций против России, несмотря на разногласия по ряду ключевых пунктов. Глава Европейского совета Антонио Кошта рассказал, о чем удалось договориться. Еще один решительный шаг к усилению давления на Россию. Наш 21-й пакет санкций направлен на отрасли, где его воздействие будет наибольшим: энергетику, финансовые услуги, криптовалютный сектор и торговлю. Наша поддержка Украины, а также справедливого и устойчивого мира остается непоколебимой. Евросоюз также сохраняет действующий потолок цен на российскую нефть и расширяет санкции в отношении судов теневого флота России и тех, кто содействует их работе. Много споров при обсуждении санкций вызвали ограничения на перевозку российского сжиженного природного газа в третьи страны. По данным Рейтер, в окончательном варианте страны согласовали менее жесткую меру. В течение года можно продолжать такие поставки по контрактам, заключенным до 24 февраля 2022 года. Источники агентства отмечают, что такое решение стало компромиссом после возражений Греции. В Москве введение новых санкций Евросоюза прокомментировали еще до их согласования. Кремль считает санкции против России абсолютно незаконными. Вводимые против России так называемые санкции, хочу еще раз напомнить, мы считаем их абсолютно незаконными с точки зрения международного права. Так вот, до сих пор эти санкции, они косвенно били по Европе, по европейским налогоплательщикам и европейскому бизнесу, нанося, тем не менее, многомиллиардный ущерб. Ранее президент Украины Владимир Зеленский, комментируя обсуждение санкций в Евросоюзе, отметил, что каждый новый пакет требует сложных переговоров между странами ЕС. Каждый из этих пакетов с самого начала сопровождался сложным обсуждением внутри ЕС. Конечно, Украина всегда хотела получить максимум, в то время как существуют разные интересы. Но знаете, я хотел бы поблагодарить абсолютно всех лидеров и руководства, а также Урсулу и Антонио, потому что, несмотря на необходимость поиска компромиссов, вы все же принимаете этот пакет санкций. Новый санкционный пакет затрагивает не только экономику. В ЕС также готовят меры по ограничению выдачи виз бывшим участникам войны против Украины. Ранее глава Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен предлагала пойти дальше и закрыть въезд для всех россиян, служивших в армии или участвовавших в боевых действиях после февраля 2022 года. Однако эта инициатива вызвала вопросы со стороны Италии и Франции. Как отмечает издание Financial Times, некоторые страны ЕС требуют исключений или блокируют меры против России при обсуждениях в попытке защитить свои корпорации и коммерческие интересы. И по оценке издания, такая сосредоточенность на внутренних вопросах может придать смелости Москве.